Про те, як не мерзнути в період холодів та нестачі енергії, ми поговоримо із керівником компанії «25 градусів Святославом Смаковим. Пан Святославе вітаю. доброго ранку. Доброго ранку пані Доброго і теплого напевно, Ранку це точно. Тим більше а, у нас зараз лякають через ті проблеми з енергопостачанням. Ну ви знаєте, енергоносії а, лякають тим, що холоди на нас чекають. От ви ж напевно, слідкуєте за прогнозами, що нам синоптики віщують на найближчий зимовий Ой. період. Синоптики зустрічають нас як завжди. І обіцяють в январі стабільний мінус 8, в февралі стабільний мінус 15. Болі того, обіцяють очень затяжну зиму і мінусову погоду аж до 23 марта. Ну в такому контексті просто для кожного напевно, важливе питання, як зробити так, щоб тепло було принаймні в його оселі. Є якісь корисні поради, що можна зробити в в наших нинішніх ну нелегких умовах? Так, да, звісно. Есть перечень советов, которые помогут сделать теплее и не потерять то тепло, которое есть у нас в наших домах, квартирах. В первую очередь нужно было бы протереть батареи, потому что даже малейший слой пыли на батареях, он уменьшает, су существенно уменьшает эффективность батареи. Это создается так просто, но про это никто не знает. Да. Во-вторых, батареи, как правило, ставятся под окнами, потому что окна это самое холодное, самое холодное место в доме. Окна мы закрываем занавесками, которые закрывают и батареи. Обязательно поднять занавески на подоконник. В любом случае это очень нужно. Если у нас стоит какая-то мебель, закрывает батарею, тоже нужно отодвинуть. И, естественно, нужно утеплить окно, потому что... Весь холод, который попадает, более чем на 50%, он попадает через окна. Если даже заделаны щели, то попадает через стекла. Потому что стекло по своей структуре не меняется уже много веков и меняться не будет. Это прозрачный материал, но он отлично передает температуру. Поэтому если мы подойдем к стенке, попробуем окно, стекло да, и стену, и стекло разумело. будет всегда намного холоднее. Его нужно утеплять. Есть прекрасное решение. Это термоэкраны, термолеер. Это для векна? Да, для окна. Экраны устанавливаются, и холод этот стекол не попадает в квартиру. Более того, они действуют как термос, и тепло, которое генерирует наши батареи, оно не уходит в окно угу. э, прямо с батареи, потому что поднимается же наверх, а остается в комнате. Таким образом, можно легко поднять температуру от 2 до 8 градусов в любом помещении. А где делается специ... материал специальный, так я разумею? Да, это прозрачный, абсолютно прозрачный материал, который, когда установлен на окна, его аж не видно. Эффект термоса, вот полное соответствие. Если есть батарея, которая греет, э, не будет тепло от нее, или э, батарея-обогреватель не будет выходить на улицу, будет все оставаться тут. Про и холодные думали. стекла не будут э, отдавать холод сюда. Я так понимаю, что про это думали много, а кто на самом деле наважился и наконец решил сделать это? По-настоящему, э, придумали это давно уже в Штатах. И использовали этот материал сначала в термобелье, и до сих пор, если мы через поисковик будем искать термолейер, первые ссылки это будут на термобелье. Mm -hmm. Но эта технология быстро расплылась в Канаду, ушла, потом в Европу, и даже до Австралии достала. Полотна были раскатаны в материал в прозрачный, и люди начали устанавливать на окнах, чтобы элементарно экономить на обогреве, на электроэнергии. На Западе же электроэнергия в разы дороже стоит, чем у нас. У людей що стало теплее. Боже, загрожувати. Ну, да, з такими там поміроста, mm -hmm. стоимості, скоро у нас буде така ж Так, а в Україні вже проводилися якісь експерименти, вже прижилася якість ця технологія. Е, технологія з'явилась тільки в цьому году, е я узнав про неї пару років назад. Е, не мог перевірити сразу, потому що було тепло, побежав в научно дослідницький інститут будівельних будівельних конструкцій України. Е, там поставили експеримент, опустили температуру до -20. хотя было на дворе тепло еще, uh -huh. поставили обычное двухстворчатое пластиковое окно. Одну часть закрыли термолеером, термолеером вторую нет. И ту, которую не закрыли, она сразу покрылась конденсатом. Ту же, которую закрыли, защитили термолеером, она оставалась теплой. Та сторка якраз пам'ятаєте напевне ті історії, коли складають і, начебто, до нового року вату у вікна, щоб, начебто, для краси, а насправді, щоб не запотівало. Давайте подивимося, як вирішується це питання, як на практиці це діє. Маємо таку можливість. Будь ласка. Утеплити вікна за допомогою термолеєр зможе кожний. Щоб у цьому переконатися, ми доручили цю справу звичайній дівчині, яка попередньо замірила температуру кімнати. Отже, за справу. Для того, щоб нанести теплозберігаючий шар, термолеєр, вам знадобиться: вода та серветка для миття вікон, знежирювач або звичайнісінький спирт, спеціальний двосторонній скотч, ножиці або ніж. Фен для волосся також детальна інструкція, що додається до кожного набору. У першу чергу треба вимити вікно, адже в наближчі два роки вам цього не доведеться робити. А для підтримки чистоти буде достатньо протерти термолеєр вологою серветкою. Після цього необхідно знежирити раму вікна, куди ви будете наносити спеціальну роз Зроблений двосторонній скотч після зняття захисних стрічок. Скотчу на нього треба обережно приклеїти шар термолеєр. і будьте уважними, термолеєр згорнути удвоє. Його треба роз'єднати. Після того як термолеєр під впливом фену розтягнувся і створив додаткову камеру у вашому скопакеті, залишається лише обережно видалити залишки. У вашому випадку в кімнаті з невеличким об'ємом та з великою площою вікон температура за 4 години піднялась на 6 градусів, тобто з 15 до 21. Отже, так скільки коштує підняти в квартирі температуру на 6 градусів, а ви казали, що навіть від 2 до 8 можна? Uh, да, uh, от 2 до 8, uh, во-первых, это зависит от объема помещения и площади остекления. Чем больше площадь, тем эффективнее будет, потому что большая площадь больше охлаждает помещение. По стоимости, чтобы утеплить термолейером трехкомнатную квартиру, это будет стоить 1400 гривен. Двухкомнатную квартиру – 1200 гривен, однокомнатную – 1000. Но очень хочется поздравить украинцев с праздниками, и особенно телезрителей вашего замечательного канала. И на ближайшие два дня мы даем скидку в размере 50%. То есть утеплить трехкомнатную квартиру будет стоить 700 гривен, а не 1400. Двухкомнатную 600 гривен а не 1200 и однокомнатную, 500 гривен, а не 1000. Уже mm. начались подарки перед новорічні. это приятно. Ну а, знаете, второе такое важное вопрос, наверное, для каждого это безопасность. А, чи проводилось какие-то, возможно, исследования, чи не шкедливо это, не только для Конечно. людей, для твари. Я же пришел не с пустыми руками, у меня заключение санэпидемслужбы есть с собой, чтобы вам показать. Абсолютно безопасный материал, абсолютно прозрачный, пропускает ультрафиолет, с цветами все будет хорошо. С собачками, кошечками, с детьми все будет замечательно. Единственное, что дает этот материал, это полный просвет, вам будет хорошо видно, и эффект термоса. Угу. И поэтому можно в любой момент позвонить на горячую линию, звонки на которую, кстати, бесплатные, по номеру 0800 21 00 41, заказать материал, и у вас станет теплее и безопаснее дома. Другое питание, еще есть, как господине, конечно, нужно узнать, как потом сделать так, чтобы окно было чистым. Или можно как-то убирать или чистить его каким-то во-первых, э, окно моется до того, как устанавливается термолейер. А потом термолейер просто протирается тряпкой. Э, любой, влажная тряпочка. Угу. Понятно, что если тыкать вилкой, там можно порвать, но так можно и окно пробить, стекло. Да? Ну, я а, думаю, что не будет работать, известно. Поэтому термолейер спокойно 2-4 года будет э, содержать в тепле, комфорте и уюте вашу квартиру и всю вашу семью. То есть, термин придатности, насколько эту сумму можно разделить, это несколько років? Да, ну э, сам материал может храниться 15 лет лежать э, при соответствующих mm -hmm. условиях, которые указаны в инструкции, э, которая поставляется с набором для утепления, а на окнах в зависимости от того, как обращаться, от двух до четырех лет. Э, это так, стабильная может, практика так, западная. Может дозволить и влитку, если эффект термоса, чтобы не было занадто спекот. Конечно. Особенно, если солнечная сторона. Как действует материал? Он не проводит температуру с одной стороны В другую. Если зимой мы не впускаем холод, то летом мы не впускаем жару. І, соотвісно, якщо роботи кондиціонер, uh -huh. то холодний воздух не уходит через гарячі розкальоне стекла. Дякую, пане Святославе. Я сподіваюся, И вам що э, ця зима буде такою теплою і не тільки завдяки нашим з вами старанням, але й завдяки хорошому настрою. Того вам бажаю. Дякую за наступаючим праздником.